Здравствуйте, это новости Татарстана. В студии Лина Зинатульна и о картине дня. Владимир Путин провел оперативное совещание с постоянными членами Совета Безопасности. Здесь обсудили ход спецоперации на Украине. Основные боестолкновения российской армии, как и ожидалось, происходят не с регулярными частями вооруженных сил Украины, а с националистическими формированиями, которые, как известно, и несут прямую ответственность за геноцид на Донбассе и кровь мирных граждан народных республик. Кроме того, националистические элементы, внедренные в состав регулярных украинских частей, не только подстрекают их к оказанию вооруженного сопротивления, но, по сути, играют и роль заградотрядов. Более того, по имеющейся информации, и это подтверждается результатами объективного контроля, мы видим это. Бендеровцы и неонацисты выставляют тяжелое вооружение, в том числе системы залпового огня, прямо в центральных районах крупных городов, включая Киев и Харьков. Они планируют вызвать ответный огонь российских ударных комплексов по жилым кварталам. По сути, они действуют так же, как и террористы во всем мире. Прикрываются людьми в надежде затем обвинить Россию в жертвах среди мирного населения. Достоверно известно, что все это происходит по рекомендации иностранных консультантов, прежде всего американских советников. Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Также хочу дать самую высокую оценку действиям российских солдат и офицеров. Они действуют мужественно, профессионально, героически, выполняя свой воинский долг, успешно решают важнейшую задачу по обеспечению безопасности нашего народа и нашего Отечества. По всей стране собирают гуманитарную помощь для вынужденных переселенцев из Донецкой и Луганской народных республик. Подключились и татарстанцы. Добровольцы, молодогвардейцы и просто неравнодушные люди приносят продукты и вещи первой необходимости. Часть отправится в Ростовскую область, где сейчас находится большинство переселенцев. Другую часть собирают для тех, кто может прибыть в Татарстан. Где и как можно помочь, Рамиль Шайдулин. Алло, добрый день, молодая гвардия. Да, гуманитарную помощь принимаем. Вторые сутки в этом кабинете практически не умолкает телефон. Здесь находится главный штаб сбора гуманитарной помощи для переселенцев из Донбасса. С 8 утра и до 8 вечера на том конце провода два простых слова «хочу помочь». Люди звонят в первую очередь, каждый спрашивает, какая именно помощь нужна, что именно принести. И вот только после этого, когда они уже получают эту информацию, они уже, то есть какие-то вещи, которые, то есть они могут помочь, они приносят. Предметы первой необходимости, продукты питания, детские вещи и игрушки. Люди приносят все, что может пригодиться переселенцам, половина из которых дети, другая половина – женщины и пожилые. Продуктов уже столько, что всем переселенцам, которых ждут в Татарстане, должно хватить на неделю. Но в планах собрать 2 грузовика с товарами, ведь большая часть отправится в Ростовскую область, где сейчас находятся переселенцы из Донецка и Луганска. На сегодняшний день мы работаем в городе Казани, соответственно, у нас есть готовность на базе местных отделений молодой гвардии, в том числе в муниципалитетах, открыть штабы, но здесь в первую очередь надо исходить из тех потребностей, которые есть. К этой работе подключились большинство регионов страны, открыты пункты временного пребывания, сбора гуманитарной помощи, создан специальный фонд средств помощи жителям Донбасса. Работают волонтерские штабы молодой гвардии. На сегодняшний день через границу уже перешло более 120 тысяч человек. К помощи подключилась буквально вся Россия. В 15 регионах развернуты пункты временного размещения для приема беженцев. В Татарстане уже 15 компаний поставили бытовую химию, холодильные и морозильные камеры, оборудование и продукты питания. Помочь может каждый. Для этого нужно обратиться в главный штаб сбора гуманитарной помощи. Рамиль Шайдулин, Владимир Ларионов, ТНВ, Казань.
В Татарстане открыт счет, по которому можно помочь жителям Донбасса. Это благотворительный фонд «Акбарс Созидания». Первые перечисления свою заработную плату за несколько дней сегодня внесли члены Общественной палаты республики. К ним подключились и некоммерческие общественные организации. Последовать этому примеру может любой желающий. Для этого нужно открыть приложение своего банка и перейти в платежную систему благотворительного фонда «Акбарс Созидания». Это же можно сделать с помощью СМС. Для этого нужно на короткий номер 7715 отправить слово «шанс», поставить пробел и внести сумму пожертвования. Перевести деньги можно и по банковским реквизитам, указанным на экране, назначение платежа жителям ЛНР и ДНР. Средства пойдут на нужды жителей Донбасса и вынужденных переселенцев. В благотворительном фонде принимают помощь как от жителей, так и от организаций республики. Можно сказать, это порыв так отзывчивых людей, и мы на это не могли не откликнуться, и поэтому приняли такое предложение. Вот сегодня этот фонд с назначением платежа, о котором я уже говорила, он открыт в Акбарс Созидании и работает. Главное, наверное, даже не столько эта сама сумма, а сколько внимания человека, его отношение к этому вопросу. То есть сегодня наши люди Татарстана не безучастны к жителям Донбасса. Они не просто наблюдатели со стороны, они оказывают всяческую посильную помощь. Более 100 тысяч российских туристов из-за обстановки на Украине не могут прилететь домой. Об этом сообщает Ростуризм. Напомним, 12 аэропортов на юге страны приостановили свою работу накануне. Как сегодня заявили в Минтрансе России, тех, кто не может вылететь домой с юга России, будут вывозить железнодорожным и автобусным транспортом. К уже существующим составам присоединят дополнительные вагоны. Поезда отправят из Адлера, Анапы, Новороссийска, Сочи и других городов юга страны. Цены на билеты в РЖД пообещали не поднимать. Ростуризм просит ательеров с пониманием отнестись к гостям, которые сейчас не могут покинуть регион пребывания, и продлить их проживание без повышения стоимости. Ростуризм запустил колл-центр для туристов по вопросам, связанным с временным закрытием ряда аэропортов страны. Он работает ежедневно с 8 утра и до 20:00. Звонок бесплатный. После начала спецоперации на Украине в соцсетях увеличилось количество фейков. Об этом сообщил на онлайн-заседании руководитель рабочей группы Общественной палаты России Александр Малькевич. Он отметил, в эти дни интернет-ресурсы наводнила дезинформация. При этом эксперты высоко оценили созданную в Татарстане антифейковую систему. Как подчеркнули, в республике задержали 3 человек, распространявших ложные новости о банковской панике. Есть регионы, которые очень четко сейчас профилактируют, дают отпор атакам фейковым. В Татарстане вчера, например, задержано 3 лиц, которые распространяли фейки о банковской панике, то, о чем мы говорим. И это очень здорово, когда есть система выявления, быстрого реагирования на фейки. Провокации будут продолжаться, и поэтому мы призываем в первую очередь всех граждан России проверять информацию в официальных источниках, не доверять сомнительной информации и не реагировать эмоционально, сиюминутно на все, что вы видите в социальных сетях. Свою позицию по ситуации на Украине сегодня обозначили деятели культуры и искусства республики. Вот как они комментируют обращение главы государства о начале специальной военной операции. В медицине существует такой термин – аппендицит, прорыв аппендицита. И когда вот этот аппендицит назревает в Украине, который накачивается оружием турецким, американским, английским, германским. И великий Путин здесь совершенно прав, наш президент. Потому что, чтобы не повторить 22 июня 1941 года, кто-то этот нарыв должен был вскрыть. Конечно, мы видели по телевизору, как они сжигали людей, как они столько вреда делали для народа также Украины уже. Они должны как-то за это отвечать. Я считаю, даже мы по собственной вине допустили этот нацизм, который возродился в этой стране, понимаете? Конечно, слагательного наклонения нет. Я понимаю, что и нам самим нужно было вставать тогда с колен. И руководитель нашего государства Путин сделал просто такую историю
из пепла возникло наше государство, смог поднять, я даже испытываю гордость за нашу страну. Я бесспорно, я еще раз говорю, соглашаюсь и с тем мнением, которое он очень убедительно, логично, последовательно продемонстрировал все последние дни. Заболевших с каждым днем становится меньше, но тяжелых случаев больше. Республика пока не вышла на плато по заболеваемости ковид, сообщили сегодня в Роспотребнадзоре. Штамм омикрон почти вытеснил дельту 87% против 13%. Беспокойство врачей по-прежнему вызывают беременные. В стационарах сейчас 122 женщины, 402 лечатся от ковида на дому. В группе риска и пожилые. Готова ли система здравоохранения к приему переселенцев с Донбасса? Как будет оказываться медпомощь? Юлия Гоголева обо всем по порядку. На сегодня мы прирастаем, но уже в меньшей степени, то есть 21%, но это примерно 1,2 раза. Да? На плато по заболеваемости коронавирусом мы еще не вышли и маски по-прежнему не снимаем. Рано пока говорить о новых послаблениях в антиковидных мерах, сообщает Любовь Авдонина. У большинства заболевших выявлен штамм омикрон, это 87% случаев. И если в начале своего появления вирус жители переносили легко, сейчас снова наплыв тяжелых пациентов. У нас и отделение реанимации сейчас, ну не сказать бы, что забиты, но у нас в отделениях реанимации довольно серьезное количество пациентов. И пациентов тяжелых, которые в реанимации не лежат, тоже довольно много. Мы в связи с этим просим население бдительность не снижать свою. В больницах лежат люди среднего возраста и много беременных. В стационарах от коронавируса сейчас 122 будущие мамы, 402 лечатся от ковида на дому. Чтобы контролировать их состояние и не упустить момент, когда нужно сменить тактику или направить женщину в больницу, в Казани запустили проект «Связь». В марте заработает одноименное мобильное приложение. 16 женских консультаций уже внедрены в систему. Плавно они вводят туда беременных женщин, которые непосредственно при наличии мобильных устройств, они передают туда свои показания, как они себя чувствуют, заполняют небольшой анамнез, который показывает наличие температуры, наличие заболевших с признаками ОРВИ членов семьи. Важный вопрос, который сейчас на повестке в Минздраве – возможный приезд вынужденных переселенцев из ДНР и ЛНР. Как заявили журналистам, система здравоохранения готова. За каждым санаторием, где они будут размещены, закреплена определенная поликлиника. У каждого, кто прибывает в день прибытия, возьмут экспресс-тест на ковид, а экстренную медицинскую помощь будут оказывать независимо от наличия российского паспорта или медицинского полиса. Экстренную неотложную помощь мы оказываем в любом случае без каких-либо вопросов, вне зависимости от того, там, паспорт, полис и так далее. Нас это не интересует вообще. Плановая же помощь, там и миграционная служба очень четко проработала алгоритмы оказания помощи в части оформления необходимых бумаг. Страховые компании готовы в самое короткое время выдать полис. Если будет желание этих граждан привиться, то, безусловно, и выездные бригады будут на место выезжать, и вакцинация будет проводиться. Но и сейчас нас, конечно же, тоже будет больше интересовать не вакцинация против новой коронавирусной инфекции, а против других инфекций, поскольку все-таки ситуация по коре не совсем благополучная на Украине. И по полиомиелиту, это детки, и по дифтерии. Тем временем вакцинация от коронавируса в Татарстане продолжается. Первый компонент на сегодня сделали более 80% жителей. Беспокойство вызывает ревакцинация. На повторную прививку пришел лишь каждый третий. Юлия Гоголева, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Татарстанские молочники запросили господдержку из-за удорожания производства. Как высокая себестоимость поставила переработчиков молока на грани рентабельности, читайте сегодня в интернет-газете «Реальное время». Экономика набережных Челнов вышла на допандемийный уровень. Сегодня здесь подвели итоги минувшего года. На заседание райсовета прибыл Рустам Минниханов. Вместе с успехами во втором городе республики накопился целый ряд проблем, схожих с теми, что есть в Казани. Ветхость садиков и школ, их дефицит, десятки тысяч людей с зарплатой ниже МРОТ, недоработки в сфере ЖКХ. Также в городе проблемы с общественным транспортом и нехватка кадров. Как их собираются решать, расскажет Дмитрий Аренин. Данное шасси является давальческим автомобилем завода «Уралаз», крано-манипуляторная установка южнокорейская, а собирается здесь в Набережных Челнах.
КАМАЗ и другие компании Челнов освоили новый тренд машиностроения – производство кранов-манипуляторов. Раньше такую технику выпускали по спецзаказам. Сейчас возник массовый спрос и появилась широкая линейка моделей, в том числе малотоннажных. Это направление достаточно имеет широкое распространение в последнее время. Но это опять же связано именно с повышением, скажем так, универсальности автомобилей. Главные достижения Челнов показали сегодня на выставке. Ее перед началом сессии осмотрел Рустам Минниханов. Автоград все больше диверсифицирует свою экономику. Освоили новое медицинское оборудование, в планах выпуск смарт-холодильников. В их опциях заказ еды в магазинах и сообщение о сроке годности продуктов в холодильнике. Сейчас производится в Китае. Данный образец был перепрошит под нужды российского рынка, соответственно, новая прошивка, новое программное обеспечение для того, чтобы наши российские клиенты имели возможность пользоваться этими сервисами. Как доложили на сессии, экономика Автограда вышла на допандемийный уровень. За год объем промышленного производства и доходы муниципального бюджета выросли на четверть. Себя уже окупила территория опережающего социально-экономического развития. Созданы 1000 новых рабочих мест и выросла прибыль компаний. Во все уровни бюджетов выплачено налогов от этих 12 промышленных парков в сумме 23 миллиарда рублей. Все те средства, которые вложены в строительство и обустройство промышленных парков, давным-давно окупились. В нашем городе наблюдается рост обращений к нам предприятий, желающих открыть свое производство на территории промышленных парков. Это хорошая, отличительная тенденция от многих муниципальных городов и районов республики. ТОСР у нас был одним из лучших на Эльгамбарович, но сегодня темпы снизились. Понятно, что трехгодичный льготный режим, период по страховым взносам ушел. Надо искать другие пути заинтересованности. 39 резидентов, 6244 рабочих места. Это огромная и большая работа, но дальше в этом направлении надо двигаться. Также Челнам нужно найти решение для целого ряда проблем. Как и в Казани, в городе не хватает садиков и школ, и многие из них обветшали. Капитального ремонта ждут 23 школы и 60 детских садов. Многие из них были построены в первые десятилетия строительства нашего города, 80-е и 70-е годы. Безусловно, и эту проблему мы тоже будем решать. Как ранее в Казани отметил Рустам Минниханов, эту проблему нужно вместе решать федеральным, региональным и местным властям. Так же, как сообщил президент, много жалоб от челнинцев приходит на сферу ЖКХ. Нужно лучше чистить снег и благоустраивать дворы. Вы благодарили за двор, за общественное пространство, но много жалоб со стороны жителей в части качества этих объектов, качества строительства. На эти вопросы надо обратить внимание. Еще одна схожая с Казанью проблема – зарплата ниже МРОТ. По итогам третьего квартала 55 организаций города допустили оплату труда ниже МРОТ. Это уже законом определено. И в итоге более 26 тысяч челнинцев имеют месячный доход ниже прожиточного минимума. На эти вопросы я попросил обратить внимание. Как сообщили в городе, уже решается проблема нехватки общественного транспорта. В отчетном году автопарк общественного транспорта пополнился современными низкопольными автобусами марки «Нефас» в количестве 21 единицы. Кроме того, правительством города Москвы безвозмездно переданы городу автобусы марки «Лиаз». Работа по обновлению автобусного парка будет продолжена и в 2022 году. В планах города строить и новую трамвайную ветку. Все эти меры по улучшению социальной и дорожной инфраструктуры призваны решить и проблему нехватки кадров. Для ее устранения в Татарстане разрабатывается и специальная региональная программа. Дмитрий Айрин, Игорь Романов, ТНВ, Набережные Челны.
6 татарстанцев стали суперфиналистами конкурса управленцев «Лидеры России». Его проводят на базе президентской платформы «Россия – страна возможностей». Каждый из участников финала не только талантливый управленец, но и большая находка для страны. Как говорят организаторы, конкурс должен стать своего рода социальным лифтом для подготовки руководителей высшего звена. Татарстанские представители попали в финал из десятков тысяч участников. Сегодня с ними встретился Рустам Минниханов. Какие наставления им дал президент и о чем они его попросили, Рамиль Галиуллин о том, как покоряется деловой Олимп. Это первый, наверное, в мире такой интересный проект кадровый. Участники, добравшиеся до заключительного тура, предлагают идеи, которые принесут реальную пользу обществу. Об этом рассказывает Ильнур Сираев. Он специалист гарантийного фонда республики. Конкурс «Лидеры России» стал для него и школой, и вызовом. С вызовом справился. Теперь он в финале. Пытался участвовать в конкурсе несколько лет, и в первый год у меня получилось. Поэтому для меня это вызов личностный. Пробовать, дерзать. Если мы этого делать не будем, не будет развития. А лидерство – это развитие. Кроме развития, конкурс – это еще и новые контакты. Рафаэль Валеев и Роман Третьяков познакомились на одном из этапов. Основная история, которую я получил и которую, наверное, не ожидал получить, это знакомство с очень интересными людьми, с схожими устремлениями, схожими ценностями. И вот это само по себе общение, оно очень сильно развивает, добавляет энтузиазма двигаться вперед. Когда ты участвуешь в конкурсе, где участие полностью бесплатное, ты получаешь оценку твоих компетенций, получаешь план индивидуального развития, по которому ты можешь дальше прокачиваться и развиваться. С 6 финалистами от Татарстана сегодня встретился Рустам Минниханов. Каждый победитель получит возможность учиться у наставников из числа глав крупных компаний и руководителей регионов. Наши финалисты захотели пройти программу наставничества у президента республики. Именно об этом просил Рустама Минниханова глава КХЛ, экс-капитан Акбарса Алексей Морозов. Президент пообещал поддержать проекты участников. Уже то, что вы в финале, это уже говорит о том, что ваши личностные качества, деловые качества, коммуникации соответствуют всем тем качествам, которые должны быть. Финалисты конкурса «Лидеры России» традиционно востребованы как управленцы. В помощь участникам и гранты. Каждый финалист получил по 1 000 000 рублей на обучение и переподготовку. Такая программа «Минимум», а это уже огромного стоит. Это даже личное общение с Рустамом Нургалиевичем, его харизма, манера общаться, его какие-то мудрые советы. Очень приятно в такой компании находиться. Итоги конкурса подведут через месяц в Москве. Из 300 финалистов победителем станет каждый третий. Они смогут регулярно общаться с наставниками. Рамиль Галиуллин, Вадим Ларионов, ТНВ, Казань. У Татарстана и регионов Таджикистана большой потенциал взаимодействия. Об этом сегодня сообщил Фарид Мухаммедшин. Он, как председатель комиссии по проблемам международного сотрудничества Совета законодателей нашей страны, в составе российской делегации принимает участие в межпарламентском форуме «Таджикистан-Россия. Потенциал межрегионального сотрудничества». Он проходит в Душанбе. В этом году 30 лет установления дипломатических отношений между странами. Председатель Милли Маджлиси Рустам Имамали подчеркнул, Таджикистан придает большое значение межрегиональному форуму как действенному инструменту активизации сотрудничества. Парламентарии обсудили вопросы расширения парламентских, экономических и гуманитарных связей, в том числе на региональном уровне. Фарид Мухаммедшин отметил, в Таджикистане живут порядка 15 тысяч татар. В татарстанских вузах учатся более 1000 студентов из Таджикистана. Последние 4 года товарооборот между Татарстаном и Таджикистаном стабильно растет. В прошлом году он составил $19,5 миллионов. Проявляет интерес таджикская сторона к нефтехимии, к автомобилестроению. Шины просят для автомобилей больших грузов и много другого интересного. Так же, как и мы, заинтересованы в приобретении продуктов чистых, продукции сельскохозяйственного сектора. В Казань с важной миссией прибыл автопробег «Байкальская миля». Из Санкт-Петербурга в Новоуральск участники везут гильзу с грунтом со дна Балтики. Передадут ее внуку погибшего капитана военно-транспортного судна «Балхаш». Оно затонуло во время Великой Отечественной войны. Корабль подорвался на мине и затонул в 1941-м во время эвакуации советских граждан и солдат из Сталина в Кронштадт. Под торжественные фанфары гостей автопробега встретила Казань. Сотни километров позади и тысячи впереди. Участники экспедиции «Байкальская миля» у нас всего на несколько часов.
В этом году участникам Гранд-тура из Москвы, Санкт-Петербурга и Владивостока предстоит преодолеть разными маршрутами расстояние от 4 до 7,5 тысяч километров. Состав экипажа от 2 до 5 человек, в котором обязательно должен быть блогер или журналист. Конечной точкой маршрута станет село Максимиха, расположенное в бухте на озере Байкал. В этом году несколько экипажей удостоились права участия в акции «Поклон кораблям Великой Победы». Им предстоит доставить гильзу с грунтом с места крушения судна «Балхаш» на Балтийском море. Пункт назначения – Новоуральск. Здесь живет внук погибшего капитана корабля. В 1941 году в ходе операции «Таллинский переход» транспортное судно эвакуировало военных и гражданских в Кронштадт, но подорвалось на мине. Тогда погибли более 4000 человек. Всего же в ходе операции «Морская пучина» поглотила свыше 20 тысяч человек. Все останки кораблей сейчас находятся на дне. Зрелище грустное, но это один из моментов истории. Байкальская миля – автопробег-эстафета. Каждый экипаж передает ее представителю другого города. Сегодня в Казани экипаж из Москвы передал гильзу с грунтом уфимцам. Они пройдут заключительную часть маршрута до Новоуральска. Только сегодня стартовал наш Гранд-тур. Выехали мы вчера из Уфы, преодолели вот эти небольшие 550 километров. Гранд-тур – это 20 разных маршрутов, связанных с историей и традициями городов-участников автопробега. Цель экспедиции – показать величие и разнообразие России. На самом деле все места были сильные у нас на маршруте. Это и Торжок, и Гусь Хрустальный, и Самара, и Казань. Сейчас хочется много где здесь побывать, потому что я здесь первый раз. Мы посетили в Нижнем Новгороде холм. Там одно из моих мест силы, памятник Жюль Верну, потому что я автопутешественник. Мы едем через Уфу, Златоуст, Курган. Ну и по классике Новосибирск, Красноярск, Иркутск. В конце пути все участники встретятся на живописном берегу Байкала, где подведут итоги автопробега и проведут экстремальный фестиваль скорости на льду. Тагир Валиди, Алмаз Зиадинов, ТНВ, Казань. На этом пока все. Еще больше новостей в наших соцсетях, ВКонтакте и Инстаграм. До встречи! В студии София Егорова. Здравствуйте. Кухня или шкаф-купе с рассрочкой от Данил Мастер возможно и то, и другое. Закажите мебель сейчас и оплачивайте частями в течение года без переплат. Звоните 2-167-166. Выходные Татарстан окажется под влиянием поля повышенного атмосферного давления. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Бугульме, Баблах и Азнакаево переменная облачность, преимущественно без осадков. Ночью заметно похолодает до -9. Без осадков в Набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге. Ночью морозно, днем 0-1 градус. Облачно в Агрызе, Менделеевске, Актаныше. Вероятность осадков небольшая. В Арске, Кукмаре и Балтаси осадки не прогнозируются. Ночью будет прохладно, ветер усилится. Также прохладно в Болгаре, Дрожжином, Выинске, 0-1 градус. Осадки не прогнозируются. В Альметьевске, Чистополе, Муадыше облачно, без существенных осадков. Днем до -2 градусов. В воскресенье сильных морозов ждать не стоит. Ожидается небольшой снег. Укрепить иммунитет и восстановить силы поможет Санчи. Благодаря свойству улучшать кровообращение, Санчи благотворно влияет на работу всего организма. Дает энергию, нормализует сон, способствует устранению головных болей и хронической усталости. Улучшает самочувствие. Польза Санчи проверена веками. Недаром его называют сокровищем китайской медицины. Продается в аптеках Farmland. Телефон для справок 8-927-236-71-75. Сайт sanchi.rf. В Казани облачно, велика вероятность осадков. Ночью -7 градусов, днем около 2 мороза. Ветер юго-восточный, порывистый. Атмосферное давление 759 мм ртутного столба. Влажность воздуха 91%. Магнитное поле Земли спокойное. На этом наш выпуск завершен. До свидания.